стучит, разгоняя уставший адреналин по венам. Ногу с тормоза сними. Героем трайба станет каждый, священный надо ждет в конце пути. Ты поймешь, как это важно, но вместе этот путь пройти. Ураган в моей груди, всю мощь стихии разбуди. Смети тревоги прочь, не дай проснуться темной силе. Обжигаем лед огнем, увидишь, мы свое возьмем. Наполни каждый миг игрой, соединивший нас с тобой. Когда надежда гаснет в твоих глазах, ты сердце вчера не береги, увидел не тебя впускай дома. страх. Одиночеством Что себя не нафиг тебя защищаешь, опубликовали ты сегодня? это знаешь. Помни о своих друзьях. Не жди, пока стоим за трэпом, как за стеной. И связаны, как цепью, единой мечтой. Стремимся к победе всей душой. Сделай шаг, чтоб не стало слишком поздно. Ураган в моей груди, всю мощь стихии разбуди. Смети тревоги прочь, не дай проснуться темной силе. Поджигаем лед огнем, увидишь, мы свое возьмем. Наполни каждый миг игрой, соединивший нас с тобой. Инфинити надо. Перехитрить мастера ветра. Ни хрена все у него надо. Что это? Похоже, здесь прошел серьезный Блейд Баттл. На вид эти надо довольно старые. Должно быть, это было уже давно. Кайрет, идите сюда, скорее! А это мастер ветра. Это вихрь? Какой огромный! Я понял, там это. Что-то с ним не то. Он неестественного происхождения. В его основе лежит энергетическое поле, управляемое надо. Давайте проверим, насколько мощный этот вихрь. О, Похоже, придется сменить маршрут. Но это единственный путь наружу. Выход находится там, прямо над вихрем. Если подстроиться под движение вихря и войти в него одним рывком, Охренеть. может получиться. Легко сказать. Мы не умеем летать. Вот бы на чем-то взлететь. Идут. Отличная идея! Давайте сделаем это! Помнишь, как мы использовали камни огненного сердца для огненных поплавков? Я Конечно, перепроверил вспомнил. данные. Если изменить форму камня, то его уникальная структура создаст тягу внутри вихря. И тогда... Мы поднимемся по вихрю, словно огненные поплавки. А где мы возьмем такие камни? А ты точно из Ты что, клана рудушься, огня? что ли, то она? Вот же камень огненного сердца. Я просто его не заметил. Когда-нибудь я покажу вам, что значит быть из клана огня. Точно получится? Следи за мной. У камней есть и такая способность. Луна, Ред, попробуйте сами. Ладно, смотри. Эта штука не выглядит надежной, а я боюсь высоты. А? Эй, я с вами! Ну что, не шатает? Что с тобой? Меня укачало. Да ладно, тебя даже тут укачивает. Потерпи, мы вот-вот прорвемся. А это что? Надо? Это мастер ветра. Два, надо! Да что же это такое? На нас кто-то напал. Вихрь бушует вокруг, а в центре царит полнейший штиль. Как жутко. Будьте осторожны. Привет, дерзкие невежды. Ты кто такой? Я Борей, хранитель ветра. Вот так. Вы
ведь тоже хотите им завладеть? Увы, вам и вашим надо не выбраться отсюда. Вы встретите свою судьбу в вихре. Я ничего не понял. Ты не подскажешь, как отсюда выйти? Ты так и не понял? Я сказал, что вы останетесь здесь навечно. Вам не уйти. Луна, держись! Очнитесь, наглые воришки. Похоже, он решил, что мы хотим украсть его надо. Оправдываться сейчас некогда. Нужно выбираться. В таком случае устроим с ним баттл. Огненный шторм! Раз, два, надо! Смотрите, вихрь вокруг нас воздействует на огненный шторм и тормозит его. Нет, не так. Вихрь не просто замедляет огненный шторм, а поглощает его энергию. Может, этот вихрь тоже его крыльев дело? Боюсь, чем мощнее надо, тем больше этот вихрь заберет энергии, и от этого станет только мощнее. Жадные соперники. Этот надо вам не достанется. Да начнется Блейд Баттл. Огненный шторм! Сдавайтесь. Внутри этого вихря никому не одолеть меня. Готовьтесь к поражению. Ред! Он крепкий орешек! Плод долго не продержится. Он очень сильный. Нужно как-то вырваться. Решили сбежать? Ха, проучили вас. В воздухе не выйдет. Приземляемся. А, Королевский дракон. Раз, два. Надо! жадные соперники. Вам мало одного проигрыша. О, нет! И такая судьба постигнет каждого. Луна, очнись! Ты цела? Луна, ты в порядке? Нормально. Просто голова закружилась. Я почувствовала в потоке нечто странное. И, возможно, это связано с ветрами. Я понял. Мы отвлечем его, а ты поищи способ, как нам выбраться. Да начнется Блейд Баттл. Ураган окружить. Мы принимаем вызов. Громовой клинок. Раз, два. Надо! Вот так! Вздумал использовать ветряные лезвия? Как наивно. Ты останешься здесь навсегда. На его надо не действует энергия ветра. Значит так, в основе надо лежит скорость и сила вращения. Но есть ли такой надо, который устоит против любых атак? Здесь что-то не то. Что-то с потоком энергии. Каждый раз, когда Кай пытался его атаковать, он использовал вращение, чтобы перенаправить энергию в окружающий вихрь. Так вот, что за поток энергии я почувствовала. Кай, я все поняла. У него нет защиты от стихии. Он использовал твою силу, перенаправляя твои атаки. Теперь я знаю, как его одолеть. Рывок могучего дракона! Вот какой поток энергии я тогда почувствовала. Луна! Ты цела? Цела. Вот как? Ты все-таки справилась с вихрем. Похоже, что у тебя есть талант. Тогда прими мой вызов еще раз. Ураган окружить! Посмотрим, кто кого. Вперед! Ты чего? У тебя совсем голова пошла кругом? Не понимаешь, где свои, а где чужие? Дело не в природной стихии, а в том, чтобы подстроиться под нее и поймать темп. Ждем нужный момент. Что ты сказала? Королевский дракон, поглоти силу вихря. Покончим с ним. Этот надо поглощает энергию вихря? Отлично! Луна научилась управлять силой стихии. Спасибо энергии ветра, иначе я не набрала бы столько силы так быстро. А теперь получай! Что? Вот это мощь! Я такой еще не видел! Этого не может быть! О! Луна!
Луна, ты молодчина! Здорово ты придумала. Что ж, вы победили. Отлично! Значит, теперь ты нас отпустишь? Нет, я не могу. Что? Я больше не управляю воздушным вихрем. Что? Мы обречены остаться здесь навсегда? Нет, ты все неправильно понял. Возьмите. Этот надо может управлять природной силой. Если сможете обуздать его силу, то сможете обуздать и вихрь. Я много лет мечтал встретить человека, который окажется достойным этого надо. И, похоже, я его нашел. Но ведь Какие красивые узоры. они напоминают узоры клана драконов. Верно. Он всегда принадлежал клану драконов. Что? Я проверил его изображение по базе данных. Это легендарный Нада, утерянный кланом драконов. Водный дракон. Правда? Предлагаю поскорее отсюда выбраться. Луна, попробуешь остановить этот вихрь? Ветер одной стихии с водой. Они потоки природной энергии. Попробую. Я в тебе не ошибся. У тебя настоящий талант. Луна, ты молодец! Недавно сюда приходил незнакомец. Он сказал, что злодей попытается украсть этот надо. Неудивительно, что ты на нас напал. Мы просто хотели выйти. Простите, я не так понял. Кто-то замыслил недоброе. Эй, мастер Борей, разве ты не с нами? Что? Ты ведь должен был охранять Нада? Твоя служба уже окончена. Нет, внешний мир полон вечных раздоров. Я уж лучше останусь с ветром. Что же до вас? Давай, пойдем вместе. Что? Я еще не определился. Главное в жизни — это наслаждаться ею. Мастер, живите Вы настоящим. меня тащите! Я еще не определился! Эй! Переведено и озвучено Straight Pro в 2026 году.